так вот я периодически избавляюсь от камер. А в этом случае у меня сейчас горит шторка из душа Акроспам. Он был заделан. Стены были заделаны в душе Акроспамом. Ну, теперь вот я это все кинула в костер, и надеюсь, таким образом я избавлюсь хотя бы от нескольких камер. Жить вообще невозможно, давит со всех сторон. Сегодня я дома, поэтому видео постоянно такие, потому что вообще невозможно. Пыталась я там что-то сделать, не получается. Давят, давят и еще раз давят. Даже пока я тут с вами стою, вполне возможно, они могут залезть ко мне в дом. Вчера красила дом фасадной краской, тоже пытаюсь отделаться от камер. Специально стояла на улице, ждала, пока все подсохнет, чтобы как можно больше камер испортилось. Вот такие вот дела.